Привет всем! Добро пожаловать обратно на канал. В сегодняшнем видео мы поговорим о последних и самых новых рабочих кодах для Roblox 9.9. Nights in the Forest. Обязательно посмотрите видео до конца, потому что я поделюсь с вами совершенно новыми активными кодами, которые могут дать вам бесплатные награды, монеты и другие интересные внутриигровые предметы. Давайте начнем. Прежде всего, эти коды доступны только в течение ограниченного времени, поэтому обязательно активируйте их как можно скорее. В этом видео я также покажу вам шаг за шагом, как активировать коды, так что если вы новичок, не волнуйтесь. И вот что важно, где-то в этом видео спрятан секретный код. Только те, кто внимательно посмотрит все видео, смогут найти его и получить дополнительную награду, поэтому не пропускайте ни одной части. Теперь, давайте посмотрим на все новые коды по одному.